Знаешь, я написал лучшая песня еще не спета, Да. лучшее слово еще не сказанное, лучший танец еще не станцованный. Да. Поэтому будем совершенствовать, Да. поэтому будем создавать стихи, песни, танцы и этим самым сохранять мир. Да. Да, вообще я скажу, стихи, рисование, пение, это вот само по себе так как бы разгружает стресс, вообще снимает это. Я просто так наблюдал, давно еще наблюдал, но как бы, когда ты что-то рассказывал, я множество твоих видео просмотрел и думаешь уже, правда ли или неправда ли, что-то так связано ли тело с мыслями или с чем? Вот такие мысли, и эти мысли дают уже неуверенность. Вот так происходило у меня. А когда ты То есть из всего сказанного тобой, да, когда и мозг уже, там, короче, много чего вот так происходило. я тебе сейчас объясню. Ну, никаких фобий нет, такой, ну, Как человек, который наукой чтобы занимается, объясню сейчас. волны Когда ты такого у меня нет. поешь вдохновением, да, воодушевлением, а в тебе Бог говорит, как говорится. Да. Ты же там не думаешь об этом? Ну так вот ты бой, да, это как раз-таки главное. Что-то происходит. Когда люди творят, производят, Да. они в этот момент, как говорится, с Богом. Происходит в момент, что... В этот момент с Богом, как говорится, живут. А когда они... Вот я сравнивал с тем, что ты на видео рассказывал. Нет, Мое пение я сравнивал. Как я когда-то себя чувствовал, когда что-то, песню какую-то пел. С твоим рассказом я это сравнивал. И пришел к выводу, вот, точно так и происходит. Мои там дома, да брось ты уже, старик, ты не молодой, душа. Я говорю, не в этом дело, просто стресс снимается. Причем здесь мой возраст? Бой. Да. Конечно, чтобы мне. Да. А если будешь петь лучше и Я лучше, знаю. сами будут приходить и слушать. Да. Давай, давай пой. Когда я потом, знаешь, как отвечаю своим, просто вам надоели эти песенки, вам хочется что-то нового, а я повторяю, я без этого не могу, повторяю, да. А вам просто надо, ну, рассуждать всегда легче. А? Гитара такая вещь, из одной комнаты в другую переносишь, моментально настройка портится. Это у всех так. Ничего себе. Просто даже не трогал, уже настройка. А Нет. знаешь, в чем причина? Надо тоже. Перепад температуры. Да. Малейший перепад, струны чувствуют. Вот в этом дело. Ну, ничего, вот так. Все равно настройка. А, все. Души нас струны гитары свои. Помню двор занесенный белым снегом пушистым. Ты стояла у дверца голубого такси. У тебя на ресницах серебрились снежинки. Взгляд задумчивый, нежный, говорил о любви. У тебя на ресницах серебрились снежинки. Взгляд задумчивый, нежный, говорил о любви. Подошла ты к перрону, но уже бесполезна.
поезд тронулся с места, серебрил впереди. Ты бежала по шпалам, обливая слезами, обессилев упала на вагонном пути. Ты бежала по шпалам, обливая слезами, обессилев упала на вагонном пути. Знаю, милая, знаю, что нам встретиться надо. Пусть уходит разлука, встреча ждет впереди. И тогда засияю белым пухом снежинки, и они нам напомнят об ушедшей любви. И тогда засияю белым пухом снежинки, и они нам напомнят об ушедшей любви. Спасибо. Спасибо, я тебе очень благодарен. Я хочу попросить тебя встретиться завтра тоже, и послезавтра тоже, и каждый вечер нам споешь по одной песне, чтобы у всех у нас поднялась душа, поднялось настроение. Хорошо, хорошо. Договорились, я завтра жду тебя. Сейчас как бы... Я завтра жду тебя. Я хорошо. Оформлю, поставлю на запись, там поставлю на... Хорошо, я... Значит, я тебе перешлю. Песни тоже я к этому времени... Все что будет, спеть, я... Не волнуйся. Ну, я подготовлюсь, да. Это сейчас так, внезапно... Это правильно, поэтому пускай... По-быстрому я сделал, завтра подготовлюсь хорошенько. Пускай с груди в любой момент, чтобы ты мог вдохновение получать, особенно когда друзья... Мы все друзья, у нас у всех есть сердце, я даже загрустил. Я тоже так люблю петь и... Да, а можно... Давай, я еще одну песню... Давай, прямо давай. Еще одну песню спою. Давай. Она просто, кстати, была бы, я, ну... Да болен я малым, а больше ему рад. А если невзгоды нарушат мой лад, за кружкой под песню гоню их пирком. Пускай они к черту летят кувырком, за кружкой под песню пою их летят кувырком. Кстати, я зубы сжимаю порой, но жизнь — это братва, а ты, брат, герой. Мой грош неразменный, беспечный мой нрав, и всем как мой грош неразменный, беспечный мой нрав, и всем королям, и всем чуть не набрав. Придут меня беды бесконечно напролет, но вечер с друзьями и все заживет, когда удалось нам на цели дойти, к чему вспоминать нам о ямах пути. Когда удалось нам до цели дойти, к чему вспоминать нам о ямах пути. Возиться ли
клячи судьбою моей, там не отменяли, но шла бы скорей. Забота и радость огрянет мой дом. Пойдите, скажу я, а вось проживем. Забота и радость заглянет мой дом. Пойдите, скажу я, а вось проживем. Спасибо. Это русские, на русский текст переведенный какого-то голландского поэта. Очень, очень известный поэт, ну, имя сейчас не помню, под его стихи переведенные. Такая вот песня. Там кто-то узнает, подпишет нам коммент. Музыка, конечно, не моя. Музыка не моя. Что узнали, что да, услышали, да. Как понравилось, пускай комменты пишут. И самое главное, пускай ждут, чтобы в следующий раз ты спел тоже. Мы тебя ждем в следующий раз. Хорошо, хорошо. До встречи. А, хорошо тогда. Спасибо. Все, до встречи. Спасибо. До встречи. Пока. Давай. Прощай. Спокойной ночи. Всем участникам и вам, тебе тоже спокойной ночи, Пасай. Давай. Спокойной ночи. Приятных сновидений. Ты хочешь не расстаться со мной? Настолько, да? Хорошо, хорошо.